Здравствуйте, вы смотрите канал ТОП5. Что если я скажу вам, что существуют животные, которые после своей смерти могут еще довольно долго жить, как бы это парадоксально ни звучало? Более того, некоторые мертвые существа способны даже вас атаковать и легко убить. Представляю вашему вниманию пятерку животных, которые сохраняют активность после смерти. Поехали! Начнем со змей. Некоторые виды из них легко могут прикончить вас после того, как вы оторвали им голову. Например, посмотрите это видео, где парень лопатой обезглавил гремучку, и она продолжала озираться по сторонам и поджидала, чтобы нанести удар. Даже в таком состоянии змея способна укусить и впрыснуть смертельную дозу яда спустя целый час после отсечения головы. Так что мы имеем настоящего зомби. Посмотрите на эти кадры. Отрезанная голова змеи кусает свое бывшее тело, которое тоже продолжает двигаться после смерти. Непонятно, кто перед нами, то ли мазохист, то ли садист. Вроде тело свое, а вроде уже и нет. В 2016 году в штате Теннесси отрубленная голова гремучки укусила пожарного, отдыхавшего со своей семьей на природе. Парень просто хотел выкинуть голову только что убитой им змеи и не ожидал, что она, будучи без тела, сможет его укусить и впрыснуть яд. После укуса пожарный почувствовал, что его губы и горло отекают. Он сделал еще несколько шагов, потерял сознание, упал и ударился головой об камень. Спасателям понадобилось больше часа, чтобы добраться до пострадавшего, вынести его из леса, а затем доставить в больницу на вертолете. К счастью, парня хоть и с трудом, но смогли спасти. А вот шеф-повару Пенг Фану из южно-китайской провинции Кантон повезло куда меньше. Однажды в ресторане он готовил особое блюдо из индокитайской ошейниковой кобры, которое считается редким и изысканным деликатесом. Повар собирался выбросить отрезанную 20 минут назад голову змеи в мусорный бак, но вдруг она, голова, укусила его за руку, впрыснув свой смертельный нейротоксичный яд. Бедный повар погиб еще до приезда скорой помощи. Таким образом, змея смогла отомстить после смерти за свое убийство. Невероятно. Ну а это вообще нечто из ряда фантастики. На этом видео змея ест сама себя. На самом деле такие случаи происходят довольно часто, но спрашивается, что заставляет змею запускать процесс самоуничтожения? Оказывается, все дело в обонянии. Змея безоговорочно доверяет запахам, и очень зря. Они ее иногда сильно подводят. Когда пахучие частицы еды попадают на хвост рептилии, она может посчитать свое тело добычей и немедленно напасть на него. Бесчисленное количество змей погибли вот таким нелепым образом. Например, посмотрите это видео. Тут хвост рептилии издавал запах животного, которым она недавно кормилась. В итоге ядовитая хищница укусила сама себя, и тут понеслась. Но не будем отвлекаться от темы видео. Следующее животное, которое легко может вас убить после своей смерти, это осьминог. В Корее и Японии есть гурманы, которые любят поедать различных сырых моллюсков, среди которых осьминоги представляют наибольшую опасность, так как их лапки шевелятся после отрезания, что приводит к различным казусам. Блюдо готовится следующим образом. Осьминога приправляют кунжутным маслом и кунжутом, после чего разрезают на кусочки и подают на стол. Мускулы животного могут сокращаться в течение 3 часов после отрезания. Как известно, наша рука не может действовать сама по себе, так как наш мозг управляет ее движениями. Однако у осьминога движение щупалец контролируется самими щупальцами, то есть для этого им не нужен мозг. Это происходит потому, что больше половины нейронов центральной нервной системы осьминога расположено в конечностях. Таким образом, одно съеденное щупальце этого моллюска может легко перекрыть доступ воздуха через горло. Именно из-за этой нелепицы уже погибло несколько человек. Ну а некоторые особо отбитые гурманы предпочитают есть живого осьминога целиком. В этот момент вероятность погибнуть увеличивается в геометрической прогрессии. Очень часто такими забавами балуются неподготовленные туристы, которые вечно норовят попробовать все, что только можно, и иногда это приводит к очень печальным последствиям. А вот удивительное японское блюдо – танцующий осьминог. Сначала моллюск сидит спокойно, но когда поливаешь его соусом, он начинает дергать щупальцами. На самом деле этот осьминог вовсе не осьминог, это кальмар, причем уже давно мертвый. Секрет в том, что когда его поливают соевым соусом, содержащийся там натрий вступает в химическую реакцию с клетками морской твари. В результате высвобождаются свободные ионы, которые щекочут нервные окончания щупалец, заставляя кальмара танцевать. Поедание кальмаров может быть не менее опасным,
чем поедание осьминогов. В 2012 году в одном из ресторанов Южной Кореи произошел одновременно комичный и очень жуткий случай. Одна женщина ела недоваренного кальмара. В процессе этого действия животное вдруг очнулось и начало оплодотворять рот несчастной посетительницы ресторана. Кальмар успел впрыснуть в нее довольно много спермы перед тем, как она выплюнула его. Бедную женщину пришлось госпитализировать. А это у нас сердце черепахи, которое способно долго биться после того, как его вырвали. В сердце рептилий, рыб, птиц и млекопитающих есть собственные клетки-кардиостимуляторы, которые принимают на себя работу, когда нет сигналов из стволовой части мозга, что обеспечивает работу сердца на какое-то время. Черепахи в этом отношении гораздо выносливее. Лягушка тоже показывает невероятную живучесть после смерти. Будучи обезглавленной, она может довольно долго вести себя практически так же, как и та, что с головой. Первым фактором, благодаря которому у лягушек появляются способности зомби, является реакция рефлексов, которые запускают необходимые электрические импульсы, позволяя мышцам растягиваться и сокращаться. Эти реакции обходят мозг, что отличается от реакции на щекотку у человека. То есть у людей без головы тело так шевелиться никогда не сможет, ведь наше поведение полностью зависит от мозга. Все же по сравнению с лягушкой мы довольно сложно устроены анатомически. Далее у нас идут живущие после смерти насекомые. Если некоторым видам тараканов оторвать голову, то они проживут еще пару недель и умрут от голода. Подобной способностью еще и обладают самки плодовых мушек. Если оторвать им голову, то они будут жить еще несколько дней. Самое поразительное то, что будучи без головы, они лучше удерживают вертикальное положение по сравнению с обычными мушками и могут выполнять сложные действия, например, летают или ходят. Но еще больше поражает тот факт, что самцы ухаживают за обезглавленными самками, которые в свою очередь воспринимают ухажеров как инородный стимул.